Итак, привет. У многих есть такая небольшая, а может быть и большая проблема. Начинают скрипеть петли на Explorer 5. Ну, хотя, может быть, не только на нем. Но сегодня мы разбираем именно его. Есть много разных способов и средств, которые уже были перепробованы и, наверное, еще будут перепробованы. Но сейчас я остановился на такой вот приблуде. Это супротечная смазка. Вот. Я не искренний, точнее не истинный фанат Супротека и их продукции, но тем не менее, возможно, это будет решением проблемы. Значит, что непосредственно надо? Ну, понятно, сама смазка и такой обычный медицинский шприц. Значит, в него мы набираем саму смазку, она вот такого странного цвета, черного, не совсем приятно пахнет, ну, не суть, как бы. Вони в салоне у нас не будет, потому что все-таки петли. Значит, петли у нас висят на 3 креплениях. Но самое, скажем так, главное, вот это вот крепление поворота, оно находится здесь посередине. То есть у него самый большой ход вот этой вот железяки. Вот этой. Тем не менее, мы обработаем, ну, я уже вчера обработал, сегодня сделаю это еще раз, на всякий случай. Обработаем все 3 петли. Значит, непосредственно запихиваем сам вот этот вот сосок, вот этот самый, между петлей, ну и самим кузовом крепления. И все вот это вот так вот обильно смазываем. И здесь не так можно сильно. А вот здесь вот надо это сделать как можно лучше. Вот так вот. Смазка, кстати, это стоит 500 рублей, поэтому в принципе ее должно хватить надолго, если у вас какие-то, ну, иные проблемы с какими-нибудь скрипами там, ой, с чем-нибудь еще. Ну, по-хорошему, ладно, размажь это все пальцем. Перчатки как-никак. Я думаю, лучше мазать пообильнее. Несмотря на то, что она не предназначена непосредственно для самих петель, но тем не менее, я надеюсь, что это будет решение проблемы. Вот, и скрипеть ничего больше не будет. Ну, потому что грустно, что машине уже как бы 3 года и уже начинает все скрипеть. Хотя кто-то говорит, что это в порядке вещей. Ну, не знаю. Вот. Так, мы это все промазали, пообильнее, получше. Вот так вот. Все болтики, все вот это вот приблуду. Вот этот нюанс. Все. Ну вот, как-то так. Не совсем, конечно, красиво, но главное, чтобы оно не скрипело. Вот. Так что так вот, на этом все. Пользуйтесь. Пишите, может быть, в комментариях, помогло, не помогло. Я тоже поезжу, посмотрю. Вот. Рассчитываю на лучшее. Все, всем пока.